Всем привет! Может быть, кому-то нужен вот такой дом для вашей птички. Нашему Тимоше он оказался большой. Это мы делали своими руками. Если кому нужны размеры, я сброшу. Киев, самовывоз. Да, Тимош, скажи, нам большой, мы себе сделали другой дом. Этот поменьше, а нам этот большой. Так что, пожалуйста, кто хочет, обращайтесь.